ХТЗ, но мы привлекаем как раз в этот проект и наши ключевые технические вузы. Это же НОРЭ, ХАИ, ХПИ, университет, университет Каразина. То есть будет какой-то конгломерат именно вот наших вузов, международных вузов ну и нашего проекта. Мы начинаем от образования, дальше за образованием идет РНД, и дальше производство. То есть от, появления, от, от обучения появления мысли до внедрения. Окей, okay. подпишем меморандум о сотрудничестве. И мы сегодня подписали э, меморандум о сотрудничестве с э, крупнейшим IT-кластером страны, Харьковским IT-кластером, который уходит большинство IT-компаний э, города. У Кремниевой долины Украины в свое время заявил президент Украины, по сути, поставил задачу о создании такой инфраструктуры в городе Харькове. Наш акционер, основной инвестор компании DCH и Экополис АТЗ и Кремниевой долины Ярославский Александр Владленович поддержал данную идею. Не зря мы наш проект называем «Хай-Тех Зон». Мы всегда будем привлекать как в индустриальную часть, так и в… Кремниевую долину только высокотехнологические компании. То есть наша основа это экологичность и высокие технологии. Не случайно этот проект также получил название Кремниевой долины и центра Кремниевой долины Украины, потому что IT-компании Харькова и вообще в принципе IT-индустрия в Харькове является ведущей, одной из ведущих по темпам роста в Европе. Харьков является на сегодняшний день сердцем технического образования. Исторически в Харьковском регионе расположено наибольшее количество университетов, которые готовят специалистов для IT-индустрии. И все это составляет собой фундамент для реализации полномасштабных высокотехнологичных проектов, такими как является «Экополис КТЗ».